Здравствуйте. Приехала наша дорогая заказчица. Мы делали квартиру трехкомнатную по адресу Широтная, 168. Вот мы сдаем объект. Давайте послушаем, что думают о нашем ремонте. Благодарна всей команде, отдельно Владимиру мастеру, Виктору, директору, и ребятам Таланту и Жорику. Очень приятное впечатление первое. Все очень понравилось. Качественно, быстро, умело, талантливые люди. Сразу видно. Понятно. Так, все хорошо. Спасибо большое. Каждому отдельно жму руку. Спасибо. От себя хотел бы добавить, что ремонт, мы видимся с Людмилой второй раз. То есть первый раз она приехала, заключила договор, купила все материалы, то есть вообще нереальное такое выполнено за неделю и уехала. Вот сейчас мы вызвали по окончанию ремонта для сдачи квартиры. То есть в принципе ремонт весь шел онлайн. Вот. Как это отразилось вам? Ну, тяжело было, нет, то, что онлайн все? Да, нет, нормально. Самое главное, что ремонт, все понравилось, да? Да, все понравилось, хорошо. Молодцы ребята. Надо держать. Все, спасибо большое.